Камера это будет тебя снимать. Джонни на коленах. На коленях. На коленах. И такое случается. Это Рено Лагуна 2000 года, правильно? 2001? 2000. 2000. Осталось по 2001. Вот Хотя мы ломаем ее. окна, кстати, здесь 99-го года стоят. Недавно ехали. Вот так. Стекла. Ну, то есть она, по сути, собрана из того, что было в 99-м. Ну правильно. Ну а что? Ну это Но просто, написано в год просто что выпуска выпустили в 2000. 2000, да. 1 января, наверное. Не успевали собрать. Вроде как, насколько я помню, что-то там в марте, по-моему. Я думал, собрать не успевали такие уже. Сегодня 31 декабря, быстрее. Ладно, придется 2000 год Здесь писать. снимать, но здесь прям видно всю степень тленности бытия этого двигателя. Ничего, нормально. Все в масле. По сравнению с Volkswagen вообще все И чисто. вот здесь вот, кстати, за шкивом тоже все в масле. Мне кажется, что шкив вот этот Сейчас мы его оторвем и пошел в посмотрим. звездец, потому что оно все в масле. Давай, ВДшку сразу побудем. Давай. Мы все ищем формат, в котором нам снимать. Решили перейти просто к влогам, потому что снимать какую-то техническую, научную. Ну, скажем, научный, не очень. Да. В принципе, все, что можно пробовать. Мы можем только снимать, как мы хорошо ломаем машины. Кстати, Это у нас очень хорошо получается. так, кстати, надо не потерять. Вот что-то уже снял. Это проставка от диска. Значит, диск не сам просто. Поэтому, скорее всего, мы переименуем канал и будем снимать влоги. Правильно? Да. Зато может быть хоть более разнообразно, не только в гараже. Потому что снять на улице мы практически не можем, потому что мы не можем никуда вместе съездить. Да. И в гараже мы встречаемся. И вообще вон Джонни, видите, как он вообще оказался в видео, неизвестно. Ну просто потому что вот его машина, поэтому он, собственно, здесь. Да, моя. Наконец-то. Так бы мы его не нашли. Не, ну следующее, я думаю, это будет, как мы будем затягивать крышу черную матовую, ну, черную глянцевую пленку. Да, я слышал эту историю. А до сих пор я не видел ни пленки, ничего. Ну, пленку надо купить. Что мы вообще делаем? Мы хотим узнать номер шкива коленвал, да? Короче, это можно будет потом, да, запишем, вставим видос. Классный звук. Я обожу весь двор. Потому Не что только двор, да, у потому него, что... у Джонни почему-то скрипит ремень. Те уже что, ремень поменяли? Ну, скрипит, короче... Ролик здесь поменяли, да, натяжной? Не ремень, да, потому что когда скрипел ремень, поменяли два ролика. Два ролика. Вот этот- Мелких, да? Вот этот ролик, покажи, чтобы было видно. Так, вот там вот ролик, вот этот менялся, и вот этот ролик Вот это вот менялся. натяжной, ну и просто... Да, и вот эта какая-то хрень. Вот, и вот этот ремень менялся. Вот, в принципе, не помогло, вернее, помогло на одну неделю. Через неделю звук поменялся, стал гораздо хуже. Судя по звуку, звук идет как раз вот со стороны либо помпа, либо штив Да, коленвал, прикол- но прикол помпа, весь в скорее том, всего, вряд ли. что раньше скрипело на горячую, когда мотор прогреется. Теперь скрипит на холодную. Все время. Да, и на горячую, ну, как бы... Ну, кстати, тоже вот скрипит. зато ты сейчас стоял, она у тебя почему-то не скрипела, только когда ты газовал. Ну, потому что прогрелся он, нагрелся. Нормально уже, да? Я думаю, варианты все разные. Скрипит, да, с того ролика. Варианты какие? Первый, что умер, там, как мне объяснили, резиновая херня в шкиве, она имеет свойство разваливаться, первый вариант. Второй вариант, что это подшипник, хотя его там нет, но, скорее всего, это сальник передний. И третий вариант, что просто туда попадает масло, потому что... Не, просто если подшипник, это получается подшипник чего? Коленвала? Ну, я и говорю, Но он от подшипник, двигателя, сальник, это- сальник коленвал течет, ну, как бы он скрипит. Ну, он не может, он же не Ну, крутится. Но он нет, но коленвал-то крутится. Короче, если он там разлетается, то, в принципе, это возможно. Короче, мы сейчас шкив снимем и Да, посмотрим. третий вариант это то, что Если поскольку у снимем. меня течет масло с поддона, то его поменять невозможно, потому что, чтобы его поменять, надо купить новый поддон. Вот, там надо Сейчас у тебя заметить, не как... откручиваются дырки. Да, он не откручивается, причем прикипел намертво, короче, просто я доливаю масло. Вот. А вот, собственно, наша покупка.
18-й головки, потому что, видите ли, Рено решила сделать 18-ю гайку на шкиву, чтобы было удобно. Да, давай, крути чужую. Еще мы с мастером сломали трещотку, купили уже новую. Где она вообще? И попытались ее уже опять сломала. Вон, да, лежит. И удлинитель тоже, который мы свернули, тоже новый. Так что сейчас попробуем дальше Как всегда, что-нибудь ничего сделать. не Все, Джонни обратно уже собирает. получится. Где? Мы посмотрели, короче, это помпа во всем виновата. Пытались обмануть сервис. Сказал нагло, не ебать меня пытались. Да. Не вырезай это, пусть они это видят. Ну вот если кто-то из этого приятного сервиса это увидит, не знает, что они конченые. Мы, говорит, тебе все сделаем, приезжай попозже. Это у тебя шкив коленвала. Ну, 1006 стоит. Ничего страшного. Сейчас поменяем. Надо еще посмотреть, сколько помпа стоит. Или шкив помпа. Я не знаю, просто есть отдельно шкив помпа? Не знаю. Да, надо было еще после ситуации тогда с тормозами, блядь, за них забить. Больше не ездить к ним никогда. Тогда у меня еще гаража не было. Чувствуешь за то, что ты не бесполезен? Что? Ты чувствуешь, что ты не бесполезен? В смысле? Что тоже можешь чинить машины? Я чувствую, что вокруг один обман, люди в конец охерели. И вообще пора что-то менять в этом мире. Да, не без этого. Какие философские мысли приходят, когда ты чинишь машину, да? Ну, давай что колесо вешать. Да поедем. Так что, ты будешь Геной? Да, да. Все. Слушай, а это... Теперь он не Джонни. Его конспирация раскрыта. Да, здесь съедено неплохо. Сколько здесь? Внутри они ушли. За сильный дождь там идет, судя по... Ну, зато какой звук, да, классный. В гараже сидишь, дождь идет. Звук дождя. Релакс. На улице конкретный дождь, если здесь такой шум. Не, это ж просто вода заливается. Вода. Так, ливневка. Я не думаю, что там такой ливень, как здесь звучит. Так, все, уже разговор, короче, неинтересный пошли. Мы, короче, машину собираем и сваливаем отсюда. Можно так, знаешь, так включаешь, потом убавляем. В чем смысл? Ну, типа, слушали, сейчас это снимаем. Просто если вроде куски, то там как бы эти не считаются особо авторские. Да у этой песни нет авторских прав, блядь. Почему? Да это два этих. Такое чувство, как будто у тебя все песни, у которых нет авторских прав. Два рэпера таких, блядь, подмосковные вечера. Подмосковные вечера. Какая у нас хорошая погодка. Хоть не как в Питере, хоть не снег. Ну это да. А мы утром выходили, было сухо, хорошо все. Ехали, снег шел. Ехали, снег шел. Сейчас дождь. Какое сегодня апреля? 16? 16 Может, лет скоро. А погода все определиться не может. Что у нее вообще происходит? Весна, зима, лето? Серьезный такой. Ладно. Че, прощаемся с камерой, как видимо. Да, давайте, все, пока. Это.